Ты — ветер, кричали мне чайки. Ты — сложная роза ветров, безмерная и отважная возможность создать всю со снов. Ты — небо, ласкал меня ветер. Ты — радуга в преломлении сил, изменчивая и прекрасная, вечность на грани мерил. Ты — море, играла лучами, искрила в набеге волну. Мне солнце прощало и знало всей грусти моей глубину. Автор — Марина Листок. Читает Азумантис.